4 900 я предлагаю его продать. Я покупаю. <с> не, не, ну не все так просто. Ребят, вот вот смотрите, что я придумал. Допустим, в Киев вот на такси забирает человек за 4 900, клеит на него наклейки нашего бренда томаты, светодиодные экраны и катается на нем вот, полтора года, допустим. Вот смотри, это ж как... Хор за... Хорошая реклама. Хорошая. Получается, скидка крепкая. У них там низ там 8, 10, 9 состояния. Состояние тут у нас какое? У нас просто полез лак, его надо освежить, ходовка живая, целая. Слышишь, чтобы... а это -то? Это же на она у нас. На газу 2,5, хороший самый двигатель у них. Но, ребят, почему я придумал вот именно вот с наклейкой? Потому что у нас полез лак на этой машине, это наша рабочая такая лошадка. Мы ее продаем, у нас полез лак, ее надо красить. Либо красить, либо наклейки. Потому что она вся такая, даже рукой проводишь. Не, мы шуфала. можем еще без брен... брендирования машины, мы можем продать нашим подписчикам за 6,5. Нормально будет? Ну, тоже нормально. Но для под... Я предлагаю только которые подписчики, которые были раньше подписаны. Сейчас ребята быстро подписались после видео, да, и сказали, а что Очень хорошая машина. Она себя нормально отслужила. Не, ну она и будет еще работать под таксими потом. Я не в Украине. Вообще классно. Мы ее пригоняли под себя. Да, только в наших руках в Украине.